Есть те, кто хочет угодить и служить Богу. Есть те, кто хочет угодить и служить Богу. Ну, кто пасторство желает, то доброго желает. Но ну, пасторство имеется в виду э, служение Божье. Скажу вам по себе, что даже обременяет все, что если ты взялся за служение, то ты делай его. Братья сестра, это не только я к себе, вот и к вам. Потому ну, что в каждого давно уже пора бы стать вам учителями, написанного евреем в 5 глава, начало 6. Давно бы пора бы уже вам стать учителями, а вы еще молочком питаетесь. Братья и сестры, это говорит о том, что многие так находятся во младенчестве и даже этого не понимают. А надо просто перейти. А это надо э -э и мамона, да и это, и красивая, э, вот, и мудрая, и красивый, и, и мудрый, и вот выбрать надо, братья и сестры. Э, надо выбрать Бога однозначно. И если вы начали служить ему, то не останавливайтесь и не обременяет себя житейскими заботами. То есть они должны уйти. Поэтому и левиты не имели ну, ничего общего с другими коленами, кроме служения, и все. Ни бизнес, ни какие там без нес это кого-то, <coughs> ни какие-то другие дела, ничего не должно уже влиять. Только центр Бог, центр служения и одно дело главное в жизни. Одно дело главное в жизни.